на виды, видевший гармонии, перебирая хриплый строй, слепец играл в чужом вагоне вдоль по дороге столбовой, ослепнувший подмолодечно, еще на той войне, из лазарета он увечный пошел, зажмурясь по стране. Сама Россия положила гармонь с ним рядом в забытьи и во владение подарила дороги длинные свои. Он шел, к увечью привыкая, струились слезы по лицу, велась дорога столбовая, навеки данная слепцу. Все люди русские хранили его, чтоб был он невредим. Его крестьяне подвозили, и бабы плакали над ним. Проводники вагонов жестких через Сибирь его везли. От слез засохшие полоски вдоль черных щек его легли. Он слеп. Кому какое дело до горести его чужих? Но вот гармонь его запела, и кто-то первый вдруг затих. И сразу на сердца людские печаль, сводящая с ума, легла, как будто вдруг Россия взяла их за руки сама и повела под эти звуки туда, где пепел и зола, где женщины ломают руки и кто-то бьет в колокола. По деревням и пепелищам среди нагнувшихся теней, чего вы ищете? Мы ищем своих детей, своих детей. По бедным, вымершим равнинам, по желтым волчьим огонькам, по дымным заревам, по длинным степным бесснежным пустырям, где со штыком в груди открытой, в чистом поле у ракет, рукой родною не обмытый, сын русский матери лежит, где, если будет месть на свете, нам по пути там, то тут непохороненные дети гвоздикой красной прорастут, где ничего не напророчишь черней того, что было там. Стой, гармонист, чего ты хочешь? Зачем ты ходишь по пятам? Свое израненное тело уже я нес в огонь атак. Тебе Россия петь велела, я ей не изменю и так. Скажи ей про меня, не станет солдат напрасно отдыхать. Как только раны чуть затянет, пойдет солдат на бой опять. Скажи ей, не ища покоя, пройдет солдат свой крестный путь. Ну и сыграй еще такое, чтоб я мог сердцем отдохнуть. Слепец лады перебирает, он снова только стар и слеп, и раненый слезу стирает и режет пополам свой хлеб.